Сегодня у нас всего лишь 2 практики, и они сокращенные. Вообще отлично. Мы очень рано освободимся. Вот. Сегодня с утра какой-то сильный ветер такой непонятный. Не знаю. Может быть, к обеду он уже закончится. Да. Вот. Мы уже, кстати, вот закончили. Ребята, у нас уже закончились практики, и мы идем домой. Сейчас, наверное, посмотрим какой-то фильм. Вот, потому что сейчас только 11 часов дня. У нас еще весь день впереди. Надо будет чем-то интересненьким заняться, что-то поделать. Вот. Ну что, ребят, день подходит к концу. Буду уже заканчивать свой влог. Хочу сказать спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И увидимся с вами завтра. Всем пока-пока.